Также имам Тахауи продолжает говорить «даимун биля интиха». Дословный перевод «продолжающийся без конца». Более точно мы можем перевести как «вечный без конца». Здесь речь идет о том, что у Аллаха Тааля никакого конца нет. И снова мы анализируем нас, творение, и понимаем, что у всего в этом мире есть конец. Для человека конец – это момент его смерти. И у Вселенной тоже есть свой конец. Конец есть у всего материального, но что касается Аллаха Тааля, Он бесконечен. То есть Аллах Тааля никогда не умрет, не исчезнет, не перейдет в состояние небытия. И могут возникнуть вопросы по поводу человека, человеческой души, ну и человека вообще. Вы можете спросить, а как же тогда вечность человека в раю? Не подобна ли она вечности Аллаху Тааля? На самом деле не подобна. Почему? Потому что вечность Аллаху Тааля, она ничем не обусловлена. Он вечен сам по себе. Неважно, мы существуем, не существуем, есть Вселенная, нет Вселенной, все равно Аллаху Тааля вечен. Все равно у него конца нет. Что же касается вечности людей в раю, то она обусловлена волей Аллаха Тааля. То есть люди в раю будут находиться вечно только по той причине, что Аллах Тааля пожелал создать людей таковыми в раю и пожелал создать рай вечным. Если бы Аллах Тааля не пожелал этого, то рай мог быть временным, рай мог вообще не существовать. Рай – это подарок Аллаху Тааля, который Он подготовил для богобоязненных. Это воля Аллаха Тааля. Аллах Тааля не обязан никого награждать раем. И это воля Аллаха Тааля, что и рай вечен, и обитатели вечные. Поэтому вечность людей в раю, она обусловлена божественной волей. Дальше, поясняя эту фразу, имам Тахауи говорит: «Ла яфна ва ла ябид». Он не исчезнет и не перейдет в состояние небытия. Но это пояснение к тому, о чем мы с вами говорили. То есть Аллах Тааля не умрет, не перестанет существовать, поскольку именно Он поддерживает существование всего сущего. Без Его существования ничего существовать не может.